Пану нашу розмову розпочати з новини про те, що служба безпеки Україна заявила про викриття шпигунської мережі військової розвідки Угорщини, яка шпигувала проти української держави. Зокрема, завдання Ти, так цього середку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук уразливих місць у наземній та повітряні обороні регіони, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів, зокрема сценаріїв їхньої поведінки, якщо на території регіону зайдуть угорські війська, так двох. Людей затримано. Мсіярто, до речі, прокоментувався це і сказав про те, що поки що якби, це треба розглядати як пропаганду, так і пізніше, якби буде дана якась відповідь офіційна. Роман Григорович, не вже Угорщина так розглядає дійсно введення своїх військ на територію Закарпатської області, ну, Венгрія була на нашій території в качесті окупаційних войск у Второї мирову війну, помагає Мадяри помагали фашистской Германии, потому они, они неоднократно топтали нашу территорию. естественно, как после того, как после нашей победы во Второй мировой войне Венгрия потеряла часть своей территории в качестве репараций. Это, кстати, то же самое ждет и Россия. То есть Россия, скорее всего, потеряет как минимум пять своих областей после нашей победы. Та же самая зеркальная зеркальное действие. Но Венгрии не, не оставляют надежды вернуть эти земли, которые они потеряли после убийства наших граждан Украины во Второй мировой. То есть и действия именно венгерских спецслужб, они как раз направлены на попытку дестабилизации по этому направлению. Поэтому, по причем это же не только, это молодцы, у нас контрики, мы как и с вами говорили, контрразведка пашет как свадебные лошади, голова в цветах, а задница в уме. То есть работают, реально выковыривают всю эту агентуру российскую. Теперь ну, с российской более-менее как-то справились, хотя еще не полностью. Сейчас взялись за венгерскую, даст Бог, возьмутся и за израильскую, потому что тут тоже кишит этими адептами сионизма в Украине, это мы прекрасно это понимаем. То есть еще работать и работать. Украину чистить надо вдоль и в поперек. И не дай бог допустить пропуск, пропустить, вернее, признание там вторых паспортов. Вот сейчас носятся с множинным гражданством. У нас в нашей Конституции забито единое громадянство Украины. То есть пытаются просунуть для чего? Для того, чтобы вот такие вот Двухпаспортники, трехпаспортники болтались по нашей стране. Нам нельзя этого допускать ни в, ни в коем случае. Ну, молодцы сейчас, еще раз повторюсь, контрразведка занялась. Не зря, кстати, генералу Малюку присвоили звание Героя Украины. Достойно, однозначно заслуженно. То есть, за его время правления он, конечно, много чего сделал. Почистил саму службу. Вот, дочищай, ну, еще не дочищает, это я перепрыгнул, так сказать, начали зачищать, еще работать и работать, непочатый край работы по зачистке нашей страны от внешней агентуры, разного уровня, их надо все почистить, иначе у нас будут серьезные проблемы в будущем, мы уже из-за этой проблемы потеряли сотни тысяч наших жизней, потому вся надежда на контрразведку, работают, молодцы. Але ж якщо Угорщина планувала такі ну, наміри, мала так, це ж спільно із Російською Федерацією. Але ми бачимо, що Орбан сьогодні не приїхав до Путіна на парад. Це в зв'язку з тим, що можливо Трамп не дозволив, чи чому як ви вважаєте? Ну, всього, діло в тому, що Орбан же ж слуга двох господ, і Путіна і Трампа одновременно. только він же ж, як всі слуги двох господ, як тільки господа між собою починають. ну, недопонимание легкое э, начинается между ними, проблема у как раз у этого слуги, ему надо определиться, он за умных или за красивых, слез с забора. Э, мы как-то говорили, либо крестик снять, либо трусы одеть э, Орбану. Ну вот он решил, скорее всего, трусы одеть, а крестик оставить. Пока, по крайней мере. Хотя, наверное, наоборот. Если э, к Трампу рванул, потому что там сейчас э, рулит э, в основном каганат э, в, э, в Америке, на данный момент Это, мы же видим все эти Витков и все остальное, вся эта израильская шушера, которая там управляет, пытается подправить, подтянуть Америку на Ближний Восток, решать им проблемы. Потому, скорее всего, он снял крестик, а трусы уже оставил на колени. Щодо самого параду, так який відбувся біля Путіна. Сидів Цзіньпінь із Георгіївською стрічкою. Так ми бачимо, що ніяких ударів не наносили. Ми під час цього це вірна наша стратегія Романа Григоровича? Чи все ж таки потрібно було запустити туди безпілотники? Ну треба однозначно було наносити удари тільки ж не по параду, як такого. Діло того, що на параді вони вже в розсвідоточених порядках, ну по крайній мере, розтягу. на удары надо было наносить либо по местам их сосредоточения, это очень важно, по местам сосредоточения чуть раньше, по местам подготовки к парадам. Даже за там, несколько часов до самого парада они были компактно находились на улицах. Почему не было нанесено? Ну, ей была же такая возможность. Однозначно, однозначно и беспилотниками можно было работать, крылатыми ракетами может быть, теми баллистическими ракетами, которые у нас, в принципе, баллистика, которая, в принципе, должна быть. Теоретически, но ну, по крайней мере, должна быть. Мы же работали по Крыму в 2022 году, по САКам мы это говорили. То есть не было принято решение. Почему не было принято? Ну, такого рода решение вот на уничтожение, допустим, массово, это массовое было бы уничтожение. Несколько ракет, если бы зашло баллистических, допустим, на одну из там до дорог или улиц, которые ведут в сторону Москвы, там были располагались тысячи российских солдат, так и тысячи бы отминусовало, там же мало бы не показалось. Но на решение такого, вернее, на принятие такого рода решения на банковой надо было иметь не зеленый бубенчик, а остальные в ПБРЖ генераль. То есть вот если бы верховным главнокомандующим и в исполнительной власти, мы столько раз об этом говорили, были бы люди с военным образованием, не только с образованием, а с определенными военными боевыми заслугами, то они не, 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 не задумываясь бы такое решение. Почему? Потому что это военные объекты в чистом виде, можно было малыми средствами нанести максимальный урон противнику. С этой точки зрения. Ну а политики, как всегда... Политики, они ж на том месте, которое, в принципе, у них быть не должно быть. По физиологии это как, как, как минимум. Потому, в следующий раз, когда будете принимать решение по выбору верховного главнокомандующего, это очень важно, лучше выбирайте генерала. Генерала с определенным боевым опытом, а не артистов разговорного жанра или ларечников, не дай бог. То есть, для того, чтобы можно было надеяться на то, что такого рода решения были бы приняты. Ну, были это уже все в прошлом. Не сложилось. Не сложилось выбором, не сложилось принятием решений. Вопрос дальнейшего, допустим, дальнейших боевых действий будет ясен в ближайшее время. Вдоль линии фронта проходит боевая работа, проходит нашими войсками. Там, по крайней мере, где россияне пытаются выступать. Там пока, где они притихли, там зеркальное такое отражение, так называемое. Зря, кстати, потому что там, где не притихли, они подтягивают Тылы это как было на 20 число, то есть к 11 числу готовятся и будут, будут давить дальше. Поэтому с парадом, так сказать, не сложилось у нас с принятием решений. но еще раз повторюсь, это, конечно, проблема нашей банковой, наших, наших политиков, которые обеспечить, вот, обеспечить безопасность российским МПЗ могут на 100%. Ни один беспилотник на МПЗ уже два, два месяца не летит обеспечить безопасность российским войскам в Москве. Это они могут, тоже ни один беспилотник не полетел, по крайней мере, по располагать. Потому, ну, или беспилотник, или ракета. А уже выполнить задачу освобождения нашей страны, то есть это деоккупация. Де эти политики вряд ли смогут, мы же это тоже понимаем, тоже только военные смогут но ну, это возможно мы миллиарды раз об этом говорили исполнителю власть надо заводить воен тогда будут приниматься правильные решения восстановить наконец конституционный строй в Украине у нас парламентская президентская республика парламент принимает решение на назначение кабинета министров и уже кабин. то есть премьер-министр должен рулить вести и выполнять боевые задачи а не канцелярия а не эти толпа Канцелярських криз, які дупляні відбивають воєнних задач, Роман Геовичу. Якщо говорити про ту техніку та те озброєння, яке було представлено на параді? Ну тобто, пам'ятаєте, раніше, якщо були паради, то вони там стягували навіть музейні експонати. Цього разу була і повітряна частина. І так в небі були 130 і 29 С30 Тобто, про що можна говорити про озброєння, яке було представлено? Да ничего там толкового не было абсолютно. Ну, несколько там беспилотников, которые они как-то протянули. Ну, и самолеты, это, это стандартные у них по сотне каждого самолета есть. Су-30, Су-34, Су-35. Те МиГ-29, Су-27, которые были, это же пилотажные группы. То есть это те две российских пилотажные группы, которые могут выполнять такого рода задачи, ну, обучены, по крайней мере. Мы по ним, кстати, вот в Кубин 7 числа наносились удары как раз, Кубинка, это аэродром придворный так называемый, на котором они базируются. То есть ничего нового абсолютно не было толком. По беспилотникам, по а пару беспилотников китайских, которые под российскими названиями их там показывали, да, практически все, все российские беспилотники это либо израильские, те же форпосты или Хероу 400ЕС, которые ланцетом россияне называют, либо китайские, те же Шахеды, это ж, вернее не Шахеды, извините, Герань-2, это же китайский подсолнух 200, китайскими инженерами, в принципе, собираем. То есть это практически все узлы агрегаты китайские либо израильские. Россияне только собирают, пытаются, по крайней мере, как там довести. Потому ничего нового, конечно, и не было. И не может быть, потому что экономика России все-таки не способна на данный момент выдать что-то новое вообще. И экономика не способна, такое из реального нового. Ни экономика не способна, ни уже инженерно-технический состав, Российской Федерации, ну, имеется в виду проектное бюро, они абсолютно ничего сделать не могут. Потому что они даже сармат запустить не могут. Вот сколько раз же из семи пусков шесть на столе взорвались. То есть идет такая серьезная деградация российской военки, но она общая, связанная с деградацией российской экономики. А коли ми говоримо про фактор присутності Сі Цзіньпіня та взагалі участі Китаю? Вони відомо, що підписали так черговий, якби договір про співпрацю. Крім того, Сі Цзіньпін сказав, що Путін є союзником у побудові світопорядку, а також вони говорили про перемовний процес. І Сі Цзіньпін сказав, що потрібно усунути першу причину. Перша причина це Путін хотів завершити захопити, перепрошую, всю Україну. Тобто, чи можна тоді говорити про те, що Сі Цзіньпін таким чином каже Путіну ні? Ну, тобто і чи все ж таки тут більше про те, що вони демонструють, що обидва зупинятися не не збираються, і Китай буде надавати все ж таки якусь підтримку Російській Федерації у цій війні? Ну правильно, пер причина це, взагалі ще налічі на карті міра незалежного незавісимового государства України это для Росія, то тобто для Путіна, для Путінська всі тусовки вже для Путінського каганата. Что такое Путин? Ну это говорящая голова. Ну, ну не принимает он сам решить. Там рядом Абрамович, эти Ротенберги и вся эта весь этот каганат хазарский, который сейчас управляет Россией практически. Сейчас китайский уже китайское влияние мы же да видим прекрасно. Почему Си Цзиньпинь поехал? Да поехал хозяин посмотреть на своего вассала. Вот и все. Сюзерен к вассалу приехал. И, кстати, вел себя так. Там Путин доказывал свой вассалитет, выпрыгивая из трусов. Понятно, что задача Путину уставилась Си Цзиньпинем. То есть, и эта задача как раз она и вот, она выполняется Путин. Полный захват по Украины, полная, полная демонстрация, допустим, отношений к Европе, потому что это же как раз китайские такие отношения. Естественно, одна из основных задач, еще вот если чисто российских считать, уже с военной точки зрения, это захват Крыма как военной базы и, создание сухопутного коридора. Это задача минимум, так называемая. То есть с военной точки зрения это это. Но чтобы сухопутный коридор удержать, Россиянам надо захват полностью всех областей, тех, которые они в свою конституцию прописали. Не просто так их прописать. Ширина фронта для удержания должна быть ну, больше 150 километров, а лучше, конечно, до 200. Почему не будут пытаться захватить Запорожскую область, там, Донецкую, Луганскую? Это как раз сухопутный коридор с глубиной, не ширина, извините, глубина фронта до 200 километров. Они будут ее обеспечивать, потому что 80 километров вы никакими военными средствами не обеспечите безопасность. Как только будет достаточное количество вот таких беспилотников, ракет и авиации, которые использовались на 7 мая, вот по Москве, под Москвой, по, Московской области, проработать несколько месяцев там ежедневно или через день. Мы перережем сухопутный коридор, освободим Крым. Именно так и надо делать, то есть без наземных операций изначально Путин это все прекрасно понимает, если Цзиньпинь его благословил практически, когда, дал, то есть когда поддержал эту идею о э, первоначальных при, при, причинах, так называемых. Так вот это же причина. То, что мы, э, Украина, как государство, существуем как суверенное государство. Они будут пытаться демонтировать это э, наше государство. То есть у нас такая экзистенциальная война с Россией и с Китаем однозначно. А Китай показал, как э, главного мы как-то говорили, э, мем такой хороший про китайца. То есть это главный по России, основной российский главнюк. Сі дзіньпіні к ньому там побіжали всі рядом па рядом постоялі полобизаць ну дуже понятнеруча. А як розуміти трактувати заяву Трампа про те, що він сказав, що він не виключає, що він звернеться до Сі Дзіньпіня щодо врегулювання війни в Україні, і в принципі Ратовслав Сікольський також говорив про те, що США посередники можуть якби зникнути з цього процесу, а замість них може з'явитися Туреччина та Китай. Ну для того, чтобы быть где-то посредником, должно быть какие-то контакты, то есть переговоры, то есть какой-то мирный трек. А где они? То есть какие они посредники? США на данный момент не так. Дело не в США, дело в Трампе. Трамп на данный момент он выступил сначала как участник переговоров между администрацией. Трампа и администрации России. То есть они же напрямую начали контачить опять. По какому треку они начали контактировать? По ближневосточному. Витков же начал контактировать. То есть они создали площадку своих переговоров, то есть между собой. Решали вопрос Израиля, но это тоже сейчас все прекрасно понимают. Ближневосточная задача, ближневосточный кейс, там в основном две задачи. Первая закрыть Иран и прикрыть его ядерную программу. И вторая, это дать возможность Израилю захватить полностью земли Палестины, не состоявшегося пока государства, не состоявшегося, потому что как раз Израиль не дает ему состояться. То есть у них задача захватить полностью Палестину для того, чтобы этого государства-то и не было. Было один Израиль, это же сионистская задача. Почему говорят сионисты? Это вот они толкают эту тему. И в том числе противодействие... Ирану, то есть это ближневосточный кейс. Витков кто? Израильтянин. Куда он потянул Трампа? Ну, я же говорю, что сейчас там Каганат рулит с Трампом вместе, заскочили на управление Америкой, как и в России в том числе. Израильский Каганат, только там Хазарский, а там Сионский. Или как их там, Хабацкий там, я не специалист по этим всем течениям этим израильским. Но, тем не менее, видно же задачи. Естественно, это у них основная площадка. Но только притянули Украину на нее. Почему? Потому что Путин за решение ближневосточной проблемы там тоже две проблемы решал. От, отойти от поддержки палестинцев, он это отдал израильтянам, почему сейчас Нетаньяков в засос Путиным, уже целуются, открыли авиационное сообщение. И сейчас израильтяне давят на сирийцев, почему обстреливают Дамас, чтобы оставить российские базы в Мимим и Тартус в Сирии. Естественно, это, это первый кейс, который надо было решить. И второй – это программа иранская, которую иранцы, ну, мягко скажем так, не будут решать для России. А значит, пропадает, они решать будут ее с Европы. С Россией точно нет. То есть пропадает вообще сам контакт этот с Путиным по решению Ближнего Востока. Да, пытались за решение по Ближневосточному кейсу отдать часть Украины. И пытаются до сих пор, самое интересное. Это же давление почему было. Потому мы там и появились на этой площадке, так называемой, только в качестве разменной монеты. В качестве блюда, которого, которое хотели разделить и подать Путину и Трампу напоесть, называется, одному и другому. Но иранцы, тут, самое интересное, в этом смысле Иран сыграл нам на руку. То есть, когда послал Путина по курсу русского корабля, Трампа, Виткова, отправил туда, куда надо, и сейчас контачит напрямую с Европой. То есть, возвращается к этому договору 2015 года, где контролировали ядерную программу МАГТ, европейские структуры и непосредственно прикрывали всю эту, то есть контроль этой программы был под эгидой Франции, Британии и Германии. Вот это сейчас все восстановится. И потому получается сам, сама площадка, она пропадает. И не надо Трампу никуда выходить из нее. Потому что ее не существует как таковой. Непонятно, о чем он вообще говорит. Но, естественно, для того, чтобы в информационном потоке как-то это перебросить. Потому что он же заявился, что он тут великий уравнитель. Великий американский победун. Так вот, не получилось у него там с победами практически нигде, и он пытается сейчас эту проблему на кого-то скинуть. На Си Цзиньпиня перебросит, на Эрдогана, с Эрдоганом договорился. Ты типа побудь как гром громоотвод, ты ж уже несколько раз пытался там кого-то где-то помирить, и у тебя не получилось, еще раз попытайся, вот меня спаси называется. Ну, Эрдоган свое там не упустит, конечно, за такую услугу. Потому а Трамп просто пытается этих дохлую собаку, которая называется «Мирные договора между Украиной и Россией», сбросит на Эрдогана и на Си Что решит Си -Дьбин? Да ничего он не решит. Почему? Потому что у него же задача. Он же не просто так Путина отправлял на Европу покусать, называется. То есть он однозначно ничего решать не будет. Говорить будет, что попало. Или вообще ничего говорить не будет. А, а, а так же само отморозится. Действовать Китай по остановке боевых действий точно не будет если не будут выполнены определенные условия, те, которые не хотят. Но это же, еще, еще раз повторюсь, это для нас убийственно отказаться от военного возврата сухопутного коридора, то северного коридора, всех оккупированных областей еще не дай бог отойти на границе пяти прописанных областей в Российскую Федерацию. Але Ван сказав, що Російська Федерація хоче забагато і не отримає так всі, ось ну, мається на увазі, коли говориться про частину Херсонської та Запорізької областей, ті території, які не захопила. І також Трамп сказав про те, що після розмови з Володимиром Зеленським, що якщо на 30-денне перемир'я не погодиться РФ, то тоді будуть запроваджені санкції. Та це все ж таки про прозріння вважає чи ні? Ну, ми як то самі говорили, пробіжиться Трамп по базару. Да, и вернется, и мы будем говорить «Здравствуй, Трамп!». Да? Так вот, скажем «Здравствуй, Трамп!» опять. Ну, мы с вами несколько раз это говорили. Такой интересный у нас посыл бы когда э, как Трамп начинал эту пробежку, по крайней мере. Но он никуда не денется, он однозначно вернется. Вот «Здравствуй, Трамп!» мы скажем. Он тогда, и женится, он... да, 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 да. Так вот, мы скажем ему, когда он введет реальные санкции, только не шапочные такие, а реальные санкции, особенно вторичные. Вот когда Трамп начнет вводить вторичные санкции, то есть это что значит вторичные? Не напрямую на Россию практически, что прямые санкции на Россию вводят в основном Евросоюз. Свифт все-таки в Бельгии, то есть это под гидой Евросоюза, и там некоторые моменты связаны с движением кораблей, то есть это все лойдовские компании, страховые британские, то есть это все Европа, там Евросоюз, нет, но имеется в виду европейская часть. А реально куда может Трамп ввести, то есть какие санкции ввести, это вторичные. Оптимально, конечно, признать Россию спонсором терроризма и автоматом включиться на всех и вся. Ну хотя бы вторичные санкции на основных поставщиков или на основных эм, потребителей российской углеводородки для того, чтобы отсечь поставки нефти и возврат нефти долларов в российскую экономику. Хотя, честно сказать, оптимальный вариант это было бы, если бы ввели санкции Малюка Будан. То есть не ввели и а дальше продолжили, потому что нашим генералам связали руки. И это большой вопрос. То есть и самые действенные санкции именно вот эти, прямые, когда спецслужбы или там наши силы обороны Украины уничтожают российскую углеводородку два месяца, ж не уничтожают. То есть тут, тут большой вопрос: либо импотенты, либо самки кабели. Это как, как говорится, если хочет, но не может импотента, если может, но не хочет самка кабеля. Ну, вот, вот вопрос, а что здесь именно. Ну то сами все разбираются. Роман Григорович, якщо говорити про загрози, заекономість пише, що Російська Федерація за один рік виробляє понад 1400 балістичних ракет «Іскандер», а також 500 криватих ракет Х 101 Це багато мається на увазі на велика кількість, що тоді нам робити з цим. Ну это, это немножко німскані цифры. цифри. Это, это могут можуть исходя из із максимальных возможностей тех заводов и тех средств производства. То есть это не, не складирование, то есть это не производство в чистом виде и складирование. Это не те цифры, там можно на два делить, примерно. То есть, ну, для понимания, то есть если стоит, допустим, станок, он может производить там 24 детали за 24 часа, так вот это цифры, те, о которых мы сейчас говорим, но он не, он не работает 24 часа и не производит 24 детали. То есть есть определенные проблемы у россиян сейчас с производством, а тем более высокотехнологических средств типа тех же ракет. Проблемы санкционные, проблемы, связанные с ударами наших дронов по военным объектам. Мы же не один военный объект уже порушили, в этом смысле. Потому они где-то пополам эту цифру можно делать. Менгриоручу, є повідомлення про те, що в Україні з'явився новий тип морських БПЛА БПЛАГОР. Дрононосець ними атакують цілі в Криму. Дрони се від 500 до 3000 кг зброї різного типу повітряної надводної та підводної система використовує нові технології, об'єднавши штучним інтелектом об'єднана штучним інтелектом зразка НАТО. Чи побачимо тогда мы в часом, время скажем, так, их в дії, и про какие-то ну, спроможності можно тогда констатовать, что нам это даст. Ну так они работают. Это не то, что там новые появились. Они уже, ну, скорее всего, это стали, стали в серии. Ну, когда информация такая уже заходит, скорее всего, стали в серийное производство. Уже были предсерийные БЭКи которые используют, мы как-то с вами говорили, только не дрононосцы, а авианосцами называть. Да? Ну, то есть все-таки авиационную компоненту несут, а авианосец, пусть будет так. А уже по польстим гуру в этом смысле. Это довольно-таки неплохая тема, то есть когда БЭК используется в качестве платформы. Платформы, которая несет несколько видов вооружений и используется в качестве ретранслятора. То есть связь со спутником, с оператором, ну естественно, дальше уже управление теми дронами, которые берут на борт. Если это дроны имеется в виду воздушные, то вот, пожалуйста, имеем такой себе авианосец. Если это дроны, дроны надводные, кстати, могут легко управлять малыми надводными дронами в качестве дронов камикадзе, сам, сам большой дрон платформа матка так называемая. Либо это подводные дроны, та же самая картина. Мы уже видели работу Бека в качестве зенитно-ракетного комплекса, когда две ракеты, то сначала р 3 потом М-9 использовались для уничтожения российской авиации. То есть ГУР занялся, он системно занялся развитием таких дальних средств поражения. То есть правильные, грамотные действия имеют возможность такую, как и служба безопасности. То есть имеют возможность, а раз имеют возможность, то чего бы не знает Молодцы. И ГУР молодцы в этом смысле. Так, а можете, будь ласка, пояснити ось цей момент, що що несе так ось цей дрон від 500 до 3000 кілограмів, ну тобто різного озброєння? Ну тобто, що це означає ну, на практиці, мається на увазі ось це враження е, такою кількістю озброєння? Тобто, що ми що, що ми можемо зробити? Ну якщо це дрони допустимо воздушне, то можливість така є, так то в принципі, такої, така матка може ну грубо до десятка дронів нести. А это 10 дронов с боевыми частями, которые могут поразить 10 целей, допустим, на глубину э, дальности связи, ну, оперативной связи, так как, как минимум тут зависит много от рельефа на, на несколько десятков километров. Поэтому этот дрон, матка, это может подойти, допустим, к Севастопольской бухте, не заходя э, в саму бухту, нанести удары с помощью уже воздушных дронов нанести удары непосредственно по военным объектам в самой Севастопольской бухте. Там уже есть, там есть что отминусовать. То есть они там перекрыли, допустим, входы Боновые. Это один из механизмов, как преодолеть Боновое заграждение. Не надо их преодолевать по морю. То есть их надо преодолевать по воздуху. Дрон, допустим, если бы шел с материка, ну, он ему тарахтеть до Крыма несколько часов, его 300 раз бить мог. А тут, получается, Б подтягивает дроны причем они могут быть не самолетного, в основном это коптерного типа, ну, вертолетики так называют, так, для понимания. То есть у них дальность больше десятка километров, вот могут наносить вдоль линии берега, могут наносить вот, так, вот такая матка, может нанести удары, причем вдоль может дрифовать, ну не дрифовать таким каботажным вдоль линии берега, плаванием может обойти не один объект, то есть растянуть удары. Это раз. А второе, если, допустим, до 3000, 3000 тонн, это ой, 3000 килограмм, 3 тонны это серьезный вес. Mm -hmm. То есть это уже может быть даже ракеты, вплоть до того, что если будут хорошие, допустим, пусковые установки, дрон может отнести. Даже ракеты крылатые. Под, так как крылатая ракета, ну, допустим, на скидку, какая-нибудь поляница, у нее там дальность 200 километров, вот она до Крыма не дойдет. А если вы на дрон садите эту ракету и не одну, на БЭК, то он ее подтягивает по морю к Крыму, а дальше плюсом уже бли... на ближней дальности ее просто запускает. То есть еще как ракетная установка, только не ПЗРКшная, не, извините, не ЗРК, а в качестве именно ракет, запуска крылатых ракет. Очень много механизмов можно повесить на эту дрон-матку, причем она не связана, она как конструктор может работать. Потому молодцы, я же говорю, что гуровцы и СБУшники, они пошли так по, -по хорошему, по хорошей стезе. Так, Роман Григорович, пишаємося нашими військовими і дякуємо за захист та оборону нашої держави. Щиро дякую за цікаву розмову, дякую за фахову розмову і за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам. А вони нас найкращі. Друзі, я вас закликаю, будь ласка, лишайтеся такими ж активними, поширюйте це відео, ставте свої запитання, пишіть в коментарях. Так, обов'язково поставте вподобайки. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Роман Григорович, традиційно буду вас чекати. Ще раз вам дякую. До співачі.